Это проблема очень серьезная. Серьезная в каком плане? Хорошо, когда это здоровые люди, когда есть небольшое количество спор или пропагул микромицетов в квартире, это одна проблема, потому что наш организм, иммунная система нашего организма попадает туда какой-то антиген или тот же возбудитель, и сразу же иммунная система все это запоминает и вырабатывает как бы антитела, вырабатывает способ борьбы с этими микромицетами. Но э, маленькие дети, э, люди пожилого возраста пациенты которые с которыми мы работаем пациенты с иммуно э, с ко, э, э, иммунокомпрометирующие это уже про большая проблема пациенты после трансплантации э, пациенты онкологического э, уровня это после химиотерапии Engine. после облучения это люди которые э, ну, как страдают в первую очередь от микромицета Почему? Потому что, например, опухоль легких, микромицеты размножаются невероятно быстро. Они утилизируют опухолевую ткань. Казалось бы, это очень хорошо. С другой стороны, они продуцируют такое количество токсинов, что больной уходит раньше, чем он бы ушел от самой опухоли. Чаще всего это темно-пигментированные микромицеты, которые содержат меланин и которые являются очень и очень вредными. Поэтому сегодня вот все программы, я работала с больными после трансплантации почки, ну просто не успеваешь даже сориентироваться не успеваешь выделить эти микромицеты, как больной уходит. Поэтому здесь должны бесспорно применяться самые современные методы диагностики микромицетов, вот, а уже методы так сказать, борьбы и создания новых препаратов – это является сегодня проблемой номер один. И хочу сказать, что в Украине есть очень хорошие разработки, и в Институте фармакологии, и в Национальном медицинском университете. У нас есть на нашей базе группа ученых, которые этим занимаются. Поэтому мы рассчитываем вот на эту перспективу. И, к сожалению, большой вред приносит и то количество антибиотиков, которые принимают, причем без системы. В Украине это дозволено. Во всем мире принимать антибиотик только по решению врача, и это есть большая проблема.